Здравствуйте, я Кира, и сегодня мы сделаем камин. Для этого делайте вот такую вот фигуру, только быстро. Это вы не успеете за мной. Потом ее вот так вот жмите, отжмите, и вот так вот прижмите, и тут вот так вот прижмите, чтобы получился у нас квадрат. Камин же квадратный. Но мы его к стенке нашего домика приделаем. Вот так вот. Ножик у меня потерялся, поэтому я буду действовать вот такой вот ненужной мне штукой. А вы ножиком. И делаю я полоски. Ну, идея, конечно, неудобно. Удобнее, конечно, уже каждому карандашом. Ладно, я потерплю. Делайте полоски. Ну ладно, я на все сейчас делаю. Кто мне поможет? И вот так вот у вас получится. Дальше вот так вот. Вот так вот. Так вот размещаем его. Чуть-чуть так вот делаем. Берем красный цвет. Из него мы сделаем огонь. Делаем из этого пока что кружок. Сейчас это самое. Ну, продолжаем. Я взяла вот такую вот штуку. Ну, это, наверное, это я когда-то сделала. Эта штука, я ее сделала из бумаги. Из нее можно делать там распособно. Сделали кружок и рисуем огонь. Или просто красный кружок возьмите и из него сделайте полосочку. Ну, конечно, да, давайте. И вот так вот, так вот, так вот. Вот так вот сделайте. И еще чуть-чуть. Теперь надо чуть-чуть красненького. Просто сделать кружок. И туда так вот. Так вот. Еще какой камин. Надо вспомнить. Ну, ладно, здесь камин мы сделали. Такой вот камин. Поставьте его к стенке. Он будет у вас стоять. И это еще не все. У меня очень много памяти, только что я много еще чего сделать. Но я не знаю, понравится ли вам вообще этот урок. Ну что, пока что поставьте лайк. Ну, а сейчас из бумаги мы сделаем наши кукле туфельки. Снимаем. Извините, то что у моей куклы ноги зеленые. Мне их сестра разрисовала. Ну, хорошо, что моя сестра сейчас в другом месте. Сейчас я кататься буду. Вот так вот. Мне сестра и много чего нарисовала. Знаем листочек бумаги.
туалетный. И вот так вот. Возьмите его. Если у вас подорвалось, она еще то ничего, возьмите новый. Вот один и тот же бумажечки. Другую надо смотреть. Тут чуть-чуть подрывайте. Нам ведем куда плетение. Что я увлекаюсь. Если вы не увлекаетесь плетением, или вам оно просто не нравится, то возьмите какую-нибудь другую резинку или купите на сайте, который я оставлю под видео. Ну так, мне тоже оторвалась нечаянно. Но вот это вот мы оставляем. И берем наш миленький пластилин. И влепляем на эту вот ногу. И возьмем еще кусочек нашей бумаги и налепим на пластилин. Так вот. Но надо, чтобы почти не было пробелов. Да-да. Вот так вот. Потом берем ножницы. Вот ножницы. И отрезаем то, что до резинки. Вот так. Видите? А вот пока что. И теперь будем все закреплять нашим пластином. И снимаем все. Надеюсь, вам понравились наши обычные
нужно просто пластилин налепить на бумагу. С этой стороны бумаги. Это я... Это вы узнаете, как сделать. Вот другие. Как сделать тетрадочки для наших неусимчиков в следующем видео. Пока!